Снял дворники, жабо, чтобы убрать скрип в этом месте. В том месте победил ВДшкой. Квадрат, вот такой квадрат попшикал. А в этом месте вообще не могу ничего сделать. И ВДшкой и силиконом здесь все забрызгал. И вот я не могу понять, что это скрипит и куда брызгать. Уже все здесь залито. И сюда. Видимо, где-то там внутри. Как туда добраться, понятия не имею. В общем, когда едешь, вот такой вот скрип издается. Я сначала думал, что лобовой мне плохо сделали. Но оказывается, Кодиак вот такая машина.